Здравствуйте. Здрасте. Подсказать вам чего? А какую сейчас приманку берут? Прикормку? Прикормку. На леща берут. Ну а здесь вот за поликлиникой детской лещ же не водится. Там красноперка, плотва. За какой детской? А, на речке? Да. Ну почему не водится? Водится. Речная прикормка, как бы, Да? лещ, это как раз для реки. Дорогая она? 165, ну 150 будет со скидкой. Так, и мне еще что сейчас на что? Опарыш? Опарыш. Опарыш? Давайте еще опарыш. Такой магазинчик, друзья мои. Хороший продавец. А есть что-нибудь подешевле? Вот что-то дорого, мне кажется, нет? Давайте дам подешевле чесночок. Давайте. Но он точно будет нормально? Да. Последняя осталась. За все 140 с опарышем. Ага. А может еще червяка взять? Хотите, возьмите. Или не надо? Да, ну, может, А пригодится. микса нет? Не, Микса. микса нету уже. Только белый? Дайте Ладно. червя вам. Давайте червя еще. Так, это 215, 200 рублей хватит. Все. Хороший продавец. Всегда делает скидку. Вот такие цены на удочки. Канал ведете? Да. Правильно. Вот. Прошу вас. Сейчас, секунду. Вот, друзья. Все, что хотите. Все, что душа желает. Правда, дождь пошел, но а что делать? И цены приемлемые. Прошу вас. Угу. Спасибо за покупку. Ни хвоста, ни чешуи. И побольше. Я уже третий раз иду, ничего не ловится. Вода... Столько рыбы было вообще. Вы попробуйте, знаете, как сделать? Вы шары лепите, закармливаете? Ну. Или попробуйте сделать пушистую прикормку. Ага. Вот, и кидать именно наверх россыпью. Россыпь. И делайте небольшую глубину, ну сантиметров до 20 до 25. А вот я вижу, что она поверху. Вот, и чего тогда словите обязательно. Все. Спасибо вам. Вот такой у нас магазинчик. Все, что хотите. Рыбаки и рыбачки. Всего доброго. Там вообще вода. Надо одевать сапожки, а не форсить. Потом ты спокойно берешь, просто ее на себя направляешь и снимаешь. Как можно логически не додуматься? Посмотрите, ребята, ради чего вот эта грязь, все, ради чего вот эти пакеты одевать, чтобы ничего не поймать, никакой рыбы там даже близко не будет. Смысл? Иди нахер домой. Так вот надо отвечать наглым сыновьям, которые говорят матери, там ни хрена не будет. А я говорю, будет. Хоть и не будет. Надо было сидеть дома, щурить жопу. Здравствуй, речка дорогая. Мы к вам пришли, чтобы поймать маленько рыбки. Уху! Вот. Дно черное. Рыбы пока не видать. Вот такая красотень. Вот пришла опять на рыбалку. Купила червяков. Хотя их тут и так полно. Опарыши. И такую вот приманку червячную. Ой, с чесноком.
Пахал, не пах. А, высыплю всю. Так, как вот мы ненадолго. Вот она. Пока приманка будет набухать, я поставлю удочку. Вот вы меня вот так видите? Вот так. О. Видите, вот так. Или не видите? Вот. Только интересно, вот ту палочку видно, нет? Мне кажется, вот так надо чуть-чуть отклонить. Так. Этот крючок сразу надо убрать. Это запасной крючочек сделала, поводок. Потому что тут сплошные зацепы. Вот. Не знаю, видно вам, нет. Я раскручиваю вот с этой штуки. Это надо раскручивать и эту сразу тянуть леску, которую я уже раскрутила. Мне кажется, Дим, меня не видать. Не видно. Скользящий у меня сегодня поплавок. Я уже не знаю, какую тут глубину ставить. Такую поставишь не то, такую не то, это не то не то, все не то. Иха! Последняя, наверное, в этом году рыбалочка. Запуталась сторона. Ясно. Все ясно. Что ничего не ясно. Так, проверим глубину. Пар живой. Так, проверим, голодная рыба или нет. Вот. Один говорит, надо посерединке прокалывать. Другой говорит, надо чуть-чуть зацепить и проколоть так. Третий говорит, за кончик. Четвертый говорит, чтоб жало было чуть-чуть видно. Ну, вот так вот. Вот так. Как оно? Так? Не так?
Хрен знает как. Сейчас будем глубину устанавливать. Опа. Делаю долго. Профессионалы все делают быстро и с умом. Вот, видите? Вот, удочка. А я захожу в воду. Первый заброс. Течение сегодня. Поплавок не стал. Поплавок опустился, он подцепился. Поплавок. Странно. Дура я, дура. Бестолковая. Топорок надо было мне. Туда еще один поставить. Ладно, будем так. Забыла топорок. О, как далеко. И за середину. Но течение сильное. Наверное, точно застой будет.
каждой. Сейчас мы сделаем. Они клюют. Запали. Сейчас вот так поставлю ее. Песок. Мне надо приманку сделать. Она не стоит так. Вылазит. Пусть так стоит. Приманку не мешаю. Она уже маленько разбухла. Вот приманка. Вот этой приманочки сейчас. Ой, вода холодная, холодная. Как он сказал, бросать поверху. Все, не будем. Половину. Бросим несколько маленьких комочков. Вот таких. Где течение. Вот такие. Сейчас мы сделаем дело. Ёб твою мать! Эти суки разбежались. Как же я так закрыла? Ни хрена себе, сказала я себе. Вот это они шустрые, а я и не вижу. Они уже упиздили. Извиняюсь. И к реке, главное. Так, осталось там хоть что. Закрыла вроде плотно. Во. Ну это ж надо, а? Мы сейчас их в приманку намоем. Сейчас я сказала так. Чтоб течение не уносило. Так. И еще парочку. Ловись, рыбка. Ой, шая маленькая. Хватит. Ой, ледяная вода. Ну что, вот они еще. Сейчас я их соберу. Назад запихаю. Вот они.
Разбежались все. Ухо закрыла. Не разбежались. Сейчас хорошо закрыла. Дышать. Так. Дружочек. Сейчас мы вас пополним беглецами. Самым шустрым. Лучше не видать. Тут хорошо так махом. Деревьев нет. Так надо, как положено, забрасывать. Трава или вообще зацеп. Сейчас червяка насажу. Это все прикормку. Сейчас засадим червяка. Насадим. А вы меня хоть видите? Может, вы меня не слышите, но вы видеть вы меня должны. Вот так вот. Опа. Я ж там лажу. Вот беру червяка. Не написано, как в прошлый раз был какой-то этот, как его называют. О, червяка много, смотрите сколько. Не зря деньги платишь. Прям молодец. Посажу 2. Да хоть 10. Если не клюет, то нет. Нет здесь рыбы.
Ушла на тихие места. Вообще. Ну вот, друзья, сколько я простояла? Толку нет. Ни на опарыша, ни на червя пока ничего не было. Сейчас пойдем разводить костер. Пойду собирать сухие, попытаюсь, какие-нибудь веточки. Потом все покажу. Вот моя рыбалочка. Ну что ж такое? Чего тут? Видите, горит? О. Отлично. Так. Так. Ничего. Дима, Такая пойдет. ты пакеты сними. Ой, я не могу. Сейчас еще побольше. Куда? Не надо уже, хватит. Ну что, получилось развести костерчик-то хоть? Да, кое-как получилось развести этот костер. Все вокруг влажное, даже вот эта сухая трава и то влажная. А мы, как назло, не взяли даже бумаги. Ну вот, смотрите, будем жарить сосиски. Вот где-то палка лежала для сосисок. Ее надо тоже закинуть. Сухая веточка. Вот, друзья, костерчик догорает. Все-таки разожгли мы его. Вот. Веточки сухие. Сюда. Пусть. Сейчас похолодало. Посмотрите, у меня руки какие. Это красные. Ой. А вот что мы нажарили. Неудобно. Камера села, приходится через вот так я поставлю. Покажу вам, что мы нажарили. Сало, сосиски, хлеб и домашние огурки. Все это очень вкусно. Наверное, придется стоя кушать. Хорошо на той речке было. Там и, пожалуйста, тебе. Вот такую мы сделали. Импровизированную. Лозу. Вот сосиска. Вкусно.
Кушайте, друзья, на природе. И будет вам счастье. Огурцы, к сожалению, жевать нечем. На той неделе надо идти. К стоматологу. Сало возьмем. Люблю кушать на природе. Огурцы нынче получились вообще изумительно. И помидоры. Кому нужен рецепт, пишите в комментариях, дам. Хрустящие. Так, кушать пока хватит. Пойдем рыбу ловить. Нынче рыбы нет опять. Я уже не знаю, что делать. Вот, друзья, какие червячки. Но они больше не пригодятся. В этом году я не буду на них рыбачить. А зимняя рыбалка будет на мотыля. И смотрите, что я делаю. Кормись, рыбка! Все. Вот мы после себя все убираем. Гасим костер. Сейчас еще раз схожу за водой. Носа бежит. Вот. По краям особенно. Веточки. А сейчас уже дожди. Ничего не разгорится. Вот так, друзья. Рыбки не поймала, зато целый день на речке провела. Чего и вам желаю. А так, всего доброго всем. Желаю добра, мирного неба над головой, чтоб не гудели наши самолеты и все остальное. Победой всем! Здоровья! Будьте счастливы! Ни хвоста, ни чешуи рыбакам. Пока! Сюли, вот вам кушать. Смотрите, сосисочки. И сальце тут. Идите, идите. Ой, идите, кушайте. На, кушай. Вот, смотрите. О, ой, хорошая, ты хочешь гладили, чтоб тебя гладили. Черныш, черныш. Ты хорошая девочка. И ты... Да какие они ласковые. Вообще, смотри.
Симпатюлечки, некуда вас взять. Мамочка Пусть у вас едят, хватит добрая. гладить их. Нате, кушайте. Сосиски. Кушайте, кушайте, кушай, кушай. Кушай. Вот. Тоже кушай. Кушай, кушай, кушай. Кушайте. Хорошие. Они не голодные, видно, люди кормят. Видишь, чашки стоят. Поедят такого, не ели еще. Вот накормили котяток. Мы туда шли, они сидели голодные. Мы им оставили специально еду. Ставим лайки, подписываемся.